включить запись. Так. Ульяна, вы... Ой, Ага, что-то все, поплыл. запись идет. Нормально? Слышно меня? Да, запись идет, вас слышно, видно. Угу. Ага, Замечательно. хорошо. Спасибо. Мы Ой, тогда скажите только, остаемся. пожалуйста, Да. да, скажите еще, пожалуйста, только чтобы я понимала, вы делаете потом редактуру, типа монтаж или нет? Или все Конечно, вот мы конечно. как говорим, да? Да. Ну, то есть если Мы что-то там наговариваем будет разные... заплетаться, можно вырезать, да? Будет? Да, мы наговариваем с вами разные куски. Дальше мы сделаем монтаж и можем показать вам, дать на утверждение уже финальный вариант, как он пойдет на курс. Не, меня больше волновало вот именно, мне надо переговаривать как для монтажа или как для живого разговора. Как для монтажа. Отлично. Начинаем потихоньку. Да. Давайте, Спасибо. да, я готова. Да. Спасибо большое, Ирина, что согласились побеседовать и готовы поделиться опытом вашего проекта с участниками онлайн-курса по равновесию и выгоранию, профилактике выгорания в некоммерческих организациях. У нас на курсе больше 500 руководителей организаций, руководителей проектов, и очень важно для нас представить те активные большие проекты, которые помогают в профилактике выгорания и в стране сейчас работают, причем ориентированы именно на активистов, на сотрудников некоммерческих организаций. Спасибо, надеюсь, будет полезно. Может быть, могли бы рассказать пару слов о себе и о том, как вообще так случилось, что вы занялись этой темой? Да, ну, меня зовут Ира Костерина, я работаю в фонде имени Генриха Бёля программным координатором. Я по образованию саму социолог, начинала вообще как бы с проведения исследований, но вот постепенно пришла в практическую работу, делать проекты с разными инициативами из разных регионов России. И, в общем-то, ну, наверное, уже лет 7 назад я увидела, что довольно много партнеров, с кем мы работаем, даже они на тот момент не могли формулировать, что это происходит, но мы видели, что есть какие-то проблемы, что люди, которые были очень активными, заметными в НКО-секторе, в активизме, уходят или там, не знаю, берут длинную паузу, из которой кто-то возвращается, кто-то что-то потом меняет в своей жизни. Но очень многие люди стали говорить о том, что становится труднее работать, что нет мотивации, что нет сил. И мы стали с коллегами думать, что мы можем предложить. Вот у нас был такой эксперимент, что мы сделали выездной тренинг, выехали в Армению, ну и мы думали, что это будет что-то такое среднее между отдыхом и каким-то тренингом, но на самом деле, в общем-то, отдыха там было мало, ну, свободное времени было немножко у людей, но, в принципе, основное время программы мы заняли какими-то упражнениями, размышлениями, которые помогали вообще отрефлексировать, что происходит, почему люди выгорают, почему у них нет мотивации, что с этим делать. Вот поэтому 7 лет назад был такой эксперимент, но потом со временем он превратился уже более-менее в такую стабильную работу. Мы тоже там экспериментировали, пробовали какие-то разные форматы, но в конце концов нашли, как нам кажется, формат, который мы видим, что он работает, и поэтому мы его продолжаем делать. Плюс, ну, нам самим нравится делать именно так, потому что разные люди по-разному работают с выгоранием. Там кто-то рекомендует индивидуальные консультации регулярные для людей, кто-то там регулярный отпуск. Но вот наш формат нам кажется такой достаточно уникальный, и мы его активно продолжаем развивать и предлагать. То есть ваш основной формат сейчас – это вот эти выезды, ретриты такие, где люди в группе осмысляют и прорабатывают какие-то свои. Ну, это, так скажем, наш самый первый и продолжающийся формат. Да, у нас есть выездные, как правило, 3-дневные тренинги, ретриты, групповые, которые, ну, участвуют там обычно у нас от 12 до 20 человек. Вот. Но со временем, вот как бы в прошлом году пандемия, конечно, она
вынужденно подсказала нам какие-то новые Мгм. меры, потому что выезжать невозможно, поэтому, с одной стороны, мы предлагаем сейчас и онлайн-ретриты, они устроены по-другому, то есть это не так, что 3 дня люди сидят перед зумами, да, Мгм. а раз в неделю на 1,5 часа вечером после работы вот у нас есть такая встреча в онлайне, и это продолжающиеся встречи, то есть там 6 встреч, например, раз Мгм. в неделю. Плюс мы тоже вот в прошлом апреле решили наконец-то весь наш опыт каким-то образом немножко обобщить и предлагать людям онлайн упражнения и небольшие лекции, связанные с темой выгорания. Поэтому сделали проект «Устойчивый активизм» в Инстаграме. Вот, у нас к нему же есть телеграм-канал. Ну, то есть это просто разные способы передачи одной и той же информации. Кто-то хочет смотреть видео, он там смотрит только на Ютубе, да, если кому-то больше нравится Инстаграм, он смотрит Инстаграм, это все транслируется, дублируется на Фейсбук страничку проекта, поэтому вот Мгм. 4 разных возможности, как можно все это посмотреть. Я Вот. видела Но еще основной книгу и замечательные карточки такие с чек-листами. Да, да, Мгм. но это все мы публикуем в любом случае в Инстаграме. Инстаграм сейчас как Мгм. основной канал, а оттуда уже все дублируется вот в другие каналы. И вот проект, который в Инстаграме, он немножко, конечно, другой. Он немножко и образовательный, то есть там мы рассказываем, почему с людьми случается выгорание, какое оно бывает, какие факторы риска есть, вот, Мгм. которые способствуют выгоранию. Рассказываем какие-то отдельные психологические штуки, да, как вообще там выбрать себе, например, правильного психолога, с Мгм. чего начать, где искать, кому что подойдет. И предлагаем конкретные упражнения. То есть там прямо есть инструкция, вот смотришь там на тренера, который говорит там, вот делаем то-то, то-то, то-то. Берем ручку, что-то там рисуем, что-то пишем, рефлексируем. И карточки мы постоянно мониторим какие-то полезные ресурсы, которые есть, вот связанные с нашей темой. Если видим, что что-то есть такое классное, чем хочется поделиться, карточки – это такой самый простой формат, где мы очень коротко сжимаем самую важную информацию из каких-то статей или книг даже иногда, Мгм. вот, наработок различных авторов, психологов. Вот, поэтому там много разных рубрик, в Мгм. общем, можно Мгм. найти что-то там свое для себя, что кому подходит. Я так Ну и понимаю, что книжка, эти да. практически все ресурсы открыты, а вот как попасть к вам на ретрит? Наверняка коллеги заинтересуются. Да, но это самый сложный и самый такой вопрос, вот честно скажу, непроработанный, потому что Мгм. мы не публикуем обычно открыто анонсы о ретритах, но рассылаем по сети дружественных НКО, с кем мы работаем. Там довольно много организаций. Ну, есть очень крупные организации общероссийские, там типа, не знаю, Мемориал, Гражданское содействие, например. Рассылаем также журналистам, которые пишут на общественные темы, то есть близкие НКО, ну, например, такие дела. Вот мы их воспринимаем как Мгм. люди, которые работают, как раз это наша целевая аудитория. А обычно у всех этих организаций есть еще свои сети в регионах, то есть они спускают это дальше. Ну, то есть мы видим, что, в принципе, мы охватываем достаточно большое количество людей. Мгм. А Плюс, примерная вот аудитория, вы пробовали прикинуть, сколько людей сейчас аудитория проекта? ну, смотрите, это разные вещи, да, рассылка про ретриты, она у нас Мгм. закрытая, и я Мгм. примерно предполагаю, что ее, наверное, получает, ну, за раз, может быть, 200 человек, Мгм. информацию о новом ретрите живом. А аудитория сейчас проект «Устойчивый активизм», вот если мы там разные возьмем платформы, ну, человек 700, которые Мгм. подписаны. Там, ну, в основном это, конечно, НКОшники, активисты, журналисты, но вижу, что очень много есть еще психологов, которые работают тоже в этом направлении. Вот они тоже у нас подписаны. Мгм. Поэтому про живые ретриты мы не рискуем делать открытый анонс, потому что мы знаем, что мы потонем в количестве заявок, мы не сможем их обработать, нам придется проводить сложную там Мгм. процедуру собеседований и всего остального, потому что, ну, если к нам пишет совершенно незнакомый человек, мы должны каким-то образом понять, там, Мгм. действительно ли он там вот там-то работает. Мы спрашиваем рекомендации на него, там,
кто его знает. Вернее, мы в анкете просим указать, Мгм. чтобы человек написал лица, которые его рекомендуют и знают. Мгм. Вот, поэтому каждая анкета требует внимания и времени. Если мы будем получать по 500 заявок на Мгм. один ретрит, мы не сможем проводить Мгм. ретриты. Поэтому Мгм. мы прекрасно осознаем, что наша система совершенно несовершенная, что у нее есть Мгм. свои ограничения, но вот у нас пока человеческих ресурсов не хватает, чтобы сделать это как-то более, так скажем, прозрачно, открыто. Но надеемся, что в любом случае довольно много людей через те или иные каналы получают эту информацию. Мгм. Мгм. Спасибо. Ну, сколько вы сказали, больше 7 лет уже работает проект, да? Ну да, больше 7 лет получается. И очень такой тоже большой путь, мне кажется, прошло сообщество НКО-сектор за это время в понимании того, что выгорание вообще существует, что это проблема, как ее распознать у себя. Вот вы видите какие-то тенденции или, может быть, удается что-то обобщить, как меняется и как выглядит вот эта вот проблема, этот феномен выгорания именно в некоммерческом секторе? Ну, действительно, вот когда мы 7 лет назад начинали, мы даже не говорили слово «выгорание». Мы Мгм. просто говорили, вот давайте мы организуем тренинг, на котором мы попробуем разобраться с тем, что с нами сейчас происходит, что нам помогает оставаться в активизме, и почему, наоборот, нам трудно оставаться в активизме. То Мгм. есть объясняли вот так. Слово «выгорание» мы стали уже использовать позже. Ну и на самом деле мы его понимаем очень широко. Выгорание – это не только вот есть там причины, можно там пройти опросник, значит, стандартный опросник Массача, да, и понять, вот там, какая у тебя степень выгорания. Но мы понимаем это еще более широко, как, ну вот, не знаю, снижение мотивации в силу разных причин, Мгм. физическая усталость в том числе, психическая усталость. И когда мы только начинали, ну, было очень много скепсиса, особенно со стороны, ну, так скажем, вот есть такие хардкорные НКОшники, да, которые Мгм. занимаются тяжелыми темами, например, там, ну, прям вот Говорят: вообще "Нам хватает. некогда выгорать, это вообще не про Но нас". они говорят, да вы Мгм. что, ну что за ерунда, еще тратить деньги на какое-то выгорание, когда эти деньги все надо направить там на прямую помощь каким-то нуждающимся группам, не знаю, помощь политзаключенным, помощь людям в тюрьмах, помощь там детям, оставленных родителями, и еще. И вот они говорят, вы что там, вот если выбирать, куда эти деньги потратить, мы, конечно, будем тратить на прямую помощь. Но со временем, в общем-то, отношение действительно изменилось. Я бы сказала, что сейчас, наверное, большинство организаций, руководители организаций признают, что выгорание происходит в организациях, и с этим нужно что-то делать, его нужно как-то профилактировать или уже как-то относиться к тому, к той ситуации, которая есть. Мгм. Ну и, конечно, усилились еще внешние причины, которые способствуют выгоранию. Да. Мгм. Принято довольно много репрессивных законов, которые ограничивают деятельность НКО и активистов. Ушло очень много доноров. Если раньше как бы, ну, вот много конкурсов, подавай куда хочешь, на какой конкурс. Сейчас же это тоже целая история. Искать деньги, там, работать с бизнесом, у них просить денег. Ну, в общем, все понимают, что сейчас НКО – это тяжелая, сложная работа. Это не такое вот просто спасание, да, как бы, которое идет от души, и оно должно исключительно тебя наполнять. Это спасание тебя периодически опустошает. С этим тоже Мгм. нужно что-то делать. Вот. Плюс, конечно, я бы сказала, вот прошлый год стал вообще переворотным в понимании необходимости психического здоровья, потому что очень много организаций предложили своим сотрудникам возможность получать, например, психологическую помощь во время карантина, ну и вообще на период пандемии, потому что ситуация была очень тревожная, у многих людей был просто чудовищный стресс, и Мгм. непонятно, как жить, куда жить, что будет, насколько это опасно, к чему это приведет. Было много предложено проектов бесплатной психологической помощи со стороны разных психологических ассоциаций.
со стороны НКО, которые предлагали эту помощь уже не только своим благополучателям, но вот вообще всем. Мгм. Поэтому эти возможности открылись, люди ими активно пользовались, и мне кажется, именно вот в прошлом году окончательно нормализовалось понимание, что психологическая помощь и психологическое здоровье супер важная вещь для успешной работы некоммерческой организации или для долгосрочного активизма. То есть тут уже получилась такая критическая масса, и выходит, что становится это новой нормой и Ну да, привычкой. я бы сказала, что вот тут Мгм. как бы не было счастья, да несчастье помогло Мгм. по этому принципу. Вот, и действительно становится новой нормой. Мы общаемся с коллегами из разных НКО, инициатив, и они рассказывают, как у них это меняется в организациях. У кого-то там создаются специальные службы психологической помощи, кто-то себе в штат берет психолога работать, хотя раньше помыслить не могли, Мгм. что можно на постоянную работу Мгм. в организацию такую штатную единицу вообще ввести. Вот, но тоже люди там спрашивают, про какие есть возможности, потому что не только наш проект, есть много проектов, которые предлагают помощь с релокацией временной, там уехать куда-то на двухнедельный отпуск, например, там в санаторий или еще куда-то. Психологическая помощь по-прежнему остается доступной, есть несколько возможностей получать ее бесплатно. Ну и важно, что вот в организационной культуре тоже какие-то изменения теперь произошли. В одних организациях, так скажем, уже прям прогрессивное что-то, в других хотя бы только разговоры ведутся, но они уже ведутся. Мгм. Спасибо за наблюдение. Может быть, могли бы поделиться какими-то историями, ну, то, что этично и достаточно анонимно, из людей, с которыми вы сталкивались за годы работы программы? Кто-то, кто приезжал на ретриты, кто-то просто попадал, может быть, в орбиту вашу и делился. Мгм. Ну, мы отслеживаем постоянно, мы всегда отслеживаем обратную связь от наших участников. У нас есть и анкеты обратной связи, есть чаты каждого ретрита, который там продолжает функционировать, люди периодически что-то пишут. Ну, иногда просто люди хотят поделиться своей историей, там, своими какими-то переменными, новостями, и вот пишут там сообщения или там иногда просто встретившись рассказывают. А, Как мне кажется, что вот люди, которые участвовали в наших ретритах, они прошли такой вот путь. Некоторые из них, когда приезжали, они вообще очень плохо осознавали все про себя. Они вот только про других с утра до вечера, значит, помогать другим, но про себя, как бы я был всегда в последнем в Мгм. списке заботы, и на Мгм. это никогда не оставалось времени. Поэтому вот принцип, который мы начинаем учить, что сначала нужно надеть маску на себя, Мгм. потом на ребенка, да. Для многих людей это просто вот такой вот был переворот сознания, что вау, Мгм. а ведь действительно, если я буду все время выдохшийся, не знаю, работать до 12 каждый день, без отпуска, потому что нельзя в отпуск уйти, тут кто будет мир спасать, то я со временем не смогу помогать так эффективно. Вот для многих людей это стало тоже таким правилом важным – заботиться о Мгм. себе. Многие люди говорили, что поскольку мы используем разные методики на ретритах, у нас довольно много есть упражнений, связанных с телом, с осознаванием тела, его Мгм. потребностей, прислушиваться, что-то делать, embodiment. И многие люди, у которых, ну вот сначала тоже был ужасный скепсис ко всему этому телу, он говорит, не будем мы играть там в какие-то ваши эти игры, танцевать танцы или еще что-то. Они сказали, вау, надо же, оказывается, что у меня происходит с телом. Мгм. Оказывается, я все время сижу, и мне холодно. И я не замечаю, что у меня в офисе дует, и что у меня все время холодные ноги. Кто-то не замечает, что пора кушать. Вот. Мгм. Кто-то первый раз кушает в 4 часа дня, то есть без завтрака, без обеда, вот в 4 часа там первый раз человек садится Мгм. что-то перекусить перед компьютером. И вот все эти вещи, да, из них же складывается в том числе уже не только психическое, но и физическое здоровье. Потому что люди, когда начинают только обращать внимание, там, прислушиваться, ага, оказывается, мне нужно больше спать. И спать по 4 часа – это не окей. И я себя чувствую разбитым,
уставшим, не хватает Мгм. энергии. Поэтому самые базовые вещи вообще понять про себя, Мгм. То есть как-то ну, что заметить тебе вообще, что со нужно, мной происходит. да, заметить, вот Мгм. направить внимание наконец-то внутрь, на себя, именно вот на свое тело, его потребности, послушать. Поэтому делаем тоже всякие упражнения на телесную осознанность. И, например, многие люди потом говорят, что они вот после нашего ретрита пошли к врачам на обследование или Мгм. там решились на операцию, которую они давно откладывали, она им была, ну, прям очень нужна. То есть, наконец-то поставили себя, ну, как бы вот в приоритете своих Мгм. дел. Мгм. Ну, в принципе, большинство участников, даже по статистике, если смотреть, отмечают, что у них есть какие-то улучшения. Там кто-то отмечает, что у них прям значительные улучшения после ретрита. Пришел в баланс там жизнь и работа, там, Мгм. стали уделять больше внимания семье, близким, друзьям, а не только дружить с коллегами исключительно, Мгм. да. И Вот все-таки тоже можно выйти важно. из выгорания бескровно, потому что бытует такое представление, что если уж ты почувствовал выгорание, то можно только уйти с работы, год где-то лежать на диване, вообще ничего не делать, все поменять, и тогда, может быть, удастся выбраться. А вот вы приводите примеры, что можно и как-то мягко, да, вернуться к балансу, не сжигая мостов. Ну, тут два фактора. Первый фактор Мгм. уже где ты в этом выгорании. Если ты уже не просто Мгм. горишь, но уже и дымишь, да, то, Мгм. возможно, уже действительно нужно делать какую-то такую тотальную перестройку жизни. А второй фактор – это, а, ну, как бы, что человек с этим хочет сделать, потому что иногда люди осознают, что для них ну, вот какая-то дорога, она действительно уже закончилась. Просто вот можно там еще долбиться Мгм. головой в эту стену, но на самом деле внутри уже нет ни желания, ни драйва, ни ресурса, Мгм. ничего. Мгм. Поэтому я бы сказала, что вот у нас, ну, тоже есть, ну, так будем говорить, 5% людей, которые были на наших ретритах, они потом какую-то такую радикальную перемену в своей жизни делают, уходят из своей организации, делают паузу в активизме, уезжают в другую страну. Но кто-то иногда, кто вот пишет там, приехал домой, все, уволился из своей НКО, нам потом звонят расстроенные руководители этих Мгм. НКО, говорят, что Тоже же вы мне там послали на делаете свою голову, с чему вы нашими научились. людьми-то? Да, мы их послали к вам, чтобы они потом у нас вернулись и с новыми силами работали, а они уволились. Мы говорим, ну слушайте, лучше, если у вас не работает сгоревший человек без мотивации, потому что некоторые люди, ну вот как бы сгоревшие, они просто иногда делаются проблемой для всего коллектива. С ними трудно работать, ну, они в конфликты часто вступают, либо наоборот, там, не знаю, все сидят, делают, никому не отдают, не делегируют. Мгм. Поэтому говорим, ну вот, ну что делать? И про человека тоже надо подумать. Иногда про сотрудника НКО можно подумать как про своего же благополучателя. Ну вот, надо отпустить этого человека, пусть ему будет вот хорошо. Но были примеры, когда люди вот так вот ушли, сказали, все, срок закончился, спасибо вам, я все понял, как бы я ушел из активизма. И кто-то возвращается через 3 месяца, кто-то через 6 месяцев. Но Мгм. очень мало примеров, когда человек ушел совсем из этой сферы. Мы, кстати, специально делали интервью вот с бывшим сотрудником Комитета против пыток, который ушел совсем из правозащиты. Он сейчас занимается HR, и вот на нашем канале можно посмотреть его историю, она очень классная. Это именно очень честная история, что иногда надо уходить. И Мгм. важно это осознать, и сделать этот выбор, и тогда будет лучше всем. И Мгм. организации, и самому человеку, и ничего в этом страшного нет, никакой стигмы. Но хотя там вот Дмитрий как раз рассказывает, что некоторые коллеги его продолжают до сих пор, Мгм. Мгм. ну как это сказать, троллить, да, что он ушел зарабатывать кровавые деньги в бизнес из вот такой вот правильной вещи, как правозащита, в общем. Ну, тут тоже важно, да, правильно как это к этому отнестись. Мгм. Да, спасибо. Еще попрошу ссылочку. Я надеюсь, что мы разместим материалы о проекте и
разные ссылки прямые на то, что мы упоминаем. Такой вопрос тоже хотела задать. Как вам кажется и по вашим наблюдениям, выгорание в НКО-секторе отличается ли от любого человеческого выгорания? То есть правозащитник или сотрудник банка, выгорают ли они по-разному или есть какая-то специфика в гражданском секторе? Ну, есть много общего, почему выгорают, но есть и специфика. Во-первых, специфика связана с самим хелперством. Если мы берем вот хелперов, которые работают, да, все там НКОшники, активисты в помогающих профессиях, они довольно похоже выгорают на то, как выгорают врачи и учителя. Мгм. Вот. Ну и соцработники, да. И сюда добавляется еще, конечно, история с вторичной травматизацией, когда человек травмируется не сам по себе, да, Мгм. а через истории своих, ну, не знаю, там, Благополучать. Мгм. подзащитных, Мгм. благополучателей и так далее. Это происходит, если человек работает с тяжелыми темами, видит чужие страдания, несправедливость, боль, да, и люди ему постоянно вот это вот рассказывают. Ну вот, например, Мгм. журналисты, которые берут интервью у людей, там, пострадавших после катастроф, попавших в какую-то ситуацию несправедливости, не получающих помощь или там пособие или еще что-то, что им Мгм. положено. Люди с какими-то физическими тяжелыми там ограничениями или увечьями. И вот постоянно слушать чужую боль – это, конечно, очень травматичная штука. Вот как бы в прогрессивных, так скажем, странах есть свои протоколы, как с этим работать. Мгм. И там есть в трудовом контракте прописано, что человек обязан ходить на супервизию вот Мгм. регулярно, чтобы преодолевать последствия этой вторичной травматизации. Или что он обязан брать отпуск и не переносить его на следующий год, а взять вот в этом году, иначе Мгм. отпуск сгорает, и, ну, как бы начальник должен человека фактически в этот отпуск отправить, Мгм. хочешь не хочешь. Вот. У нас, к сожалению, никаких протоколов нет. У нас просто есть у некоторых профессий удлиненные отпуска, опять же, типа врачей там и Мгм. учителей, да. А у НКОшников этой истории нет. У нас Мгм. ну, нет никаких вот этих стандартов психологической помощи для людей, которые работают в некоммерческом секторе, которые являются активизмами. Это все как бы вот так получается интуитивно иногда немножко Мгм. делается. И еще какая специфика выгорания НКОшников и активистов. Вот смотрите, работники банков или там еще какие-то люди, они могут выгорать от бессмысленности своей Мгм. деятельности. Да? Они говорят, в чем смысл моей работы? Ну вот я просто зарабатываю деньги и все. Мгм. Поэтому есть куча историй даже топ-менеджеров крупных успешных компаний, которые там вот приходят к кризису экзистенциальному и делают дауншифтинг, уезжают Мгм. куда-то, меняют все, образ жизни, перестают, значит, с утра до вечера зарабатывать деньги, строить свою бизнес-империю. А НКОшники не выгорают от бессмысленности, потому что всем кажется, что у нас такая классная, осмысленная Мгм. деятельность. Вообще, что может быть лучше? Мы помогаем другим людям, мы спасаем мир. Смысл просто нас окружает. Но есть другие факторы риска, потому Мгм. что иногда ты спасаешь мир, а мир не спасается Мгм. и делается еще хуже. И ты вложил, не знаю, 10 лет жизни и усилий, продвигая какой-то там закон о защите прав заключенных, а потом раз приняли закон, который сделал хуже. И вот многие люди, именно вот мы по анкетам смотрим, они очень многие отмечают вот в своих причинах выгорания именно этот пункт, Мгм. что усилий прикладывается очень много, а результата нет или все, например, делается хуже. Есть еще такие факторы, как многозадачность, потому что, ну, мы тоже многие знаем и понимаем, что в НКО люди работают и швец, и жнец, и на дуде, и грец. В одной Мгм. организации ты выполняешь миллион задач, ты же проекты делаешь, ты же и СММщик, ты же и грузчик на мероприятиях, и Мгм. извозчик, и, в общем, все на свете.
Но это тоже, конечно, вот это постоянное переключение внимания, очень много задач, очень много ответственности. Для многих это является фактором выгорания, его тоже очень многие отмечают. Низкое материальное вознаграждение. Большая проблема. Вот. Был недолгий период, так скажем, НКОшного финансового благополучия, там в конце 90-х, начале 2000-х, когда стало меньше доноров, меньше денег, то как бы вот сейчас людей действительно зарплаты иногда просто, ну вот слушаешь, и они, ну какие-то, ну просто это люди как волонтеры работают, да, вот потому что зарплата там в 10 тысяч, там в Москве в 20 тысяч, но это люди фактически работают как волонтеры, потому что на это невозможно жить, не снимать Ну, квартиру. тут где-то еще и приоритеты. Вот мы с фандрайзингом много работаем, сталкиваемся с тем, что люди и в состоянии нарейзить деньги, но им сложно себе разрешить положить себе нормальную зарплату. Да, таких примеров тоже очень много, когда смотрят, что люди там с большими, несколько миллионов там у них бюджеты на проекты, а сколько получают люди, ой, они получают все равно 20 тысяч. Действительно, потому что очень многим кажется, что ну, это же неприлично делать себе большую зарплату, вот надо все деньги только на проектную деятельность пускать. И это очень сильное ограничение, вот оно у многих в головах, ну, просто прямо очень-очень-очень есть сильное про это предубеждение. И, если честно, есть еще сильная стигматизация со стороны, потому что иногда общество говорит там, что благотворительный фонд, а почему у вас зарплата, почему у вас сотрудники на зарплате? Вы же благотворительные, вы должны все на благотворительность отдать. Но люди часто не понимают, да, какая это деятельность, что ну, в ней работают люди с хорошим образованием, с хорошим опытом работы, они высококвалифицированные, и они вообще-то должны получать за это хорошие деньги. Высокий уровень Вот, ответственности и той же самой да, много всего. многозадачности. Ну, и чтобы как минимум позволить себе все-таки выехать с семьей в отпуск. И это тоже важно. Потому что на наши ретриты вот люди иногда приезжают и говорят, я не была в отпуске 5 лет, я не могу себе позволить поехать там, не знаю, из условного Челябинска или тем более Владивостока, вот куда-то там в теплое место, где можно там переключиться, просто отдохнуть, немножко в себя пойти и не открывать мессенджеры и компьютер каждые 5 минут. Вот. Кто-то берет себе просто еще кучу фриланса, чтобы выживать. Да, там работаю в организации, но вот тут взял фриланс, чтобы просто немножко выжить и ипотеку свою оплатить. И это вот тоже такая история, чем отличаются некоммерческие от коммерческих выгораний. Тем, что свое финансовое благополучие, оно ну, и в приоритетах стоит ниже, и вообще ну, труднее здесь зарабатывать деньги. Спасибо. Что работает, когда люди пытаются справиться со своим выгоранием? Потому что сейчас вот уже тоже вы упоминали, и мы видим из своей работы, уже больше знают о том, что вызывает выгорание. В принципе, понимают люди, что можно делать, да, как о себе позаботиться. Ну вот этот сделать шаг от того, что ты знаешь, как надо, а делаешь все равно не так. Да? Вот что помогает этот шаг сделать, а что, может быть, мешает? Ну вот смотрите, именно почему мы так как бы любим наши ретриты, потому что там люди уже делают первый шаг. В этом весь смысл, чтобы прямо там сделать какой-то первый шаг в изменении своего образа жизни или вот в движении какой-то своей новой цели. Очень важно, чтобы еще вокруг такая была вот среда поддержки. Когда ты делаешь этот шаг не один, а с тобой его делают несколько человек, они тебя поддерживают. Там, не знаю, есть какие-то обсуждения в мини-группах, например, где люди разрешают другим какие-то штуки. Они говорят, да что ты, конечно, приедешь домой и иди сразу на массаж, разреши себе это. И вот это вот, когда тебе кто-то из твоей близкой среды помогает в этих шагах, поддерживает тебя, это тоже очень важно. В идеале, конечно, хорошо бы делать для НКО вообще такие вот группы поддержки. Мы много про это думаем, что ну, их точно не хватает в регионах,
в Москве мы стали делать такой аналог группы поддержки, но это больше все-таки такая дискуссионная история. Мы делаем проект у нас в офисе, It Talks НКО называется, когда раз в месяц мы приглашаем НКОшников, ну, как бы в основном московских, но Мгм. если кто-то из других городов в это время в Москве, то он может присоединиться. У нас есть какая-то тема, мы сидим, кушаем, еду заказываем или готовим вместе. И вот просто в неформальной обстановке что-то там, Мгм. ну, обсуждаем, какую-то проблему. И, в общем-то, И для этого не нужен фактически специальный какой-то фонд. Любые НКОшники могут сделать себе такую группу встреч в своем городе. вообще ничего не Пытаться. нужно, потому что, ну, вот у нас Мгм. есть в фонде возможность оплачивать еду, например, ну, и то это совершенно небольшие деньги, Мгм. поскольку мы любим, например, сами готовить, там, сами сварить макароны с каким-то вкусным соусом и сделать салат, это, ну, 3500 рублей, чтобы накормить, там, 15 человек, иногда хватает Мгм. совершенно. Кто-то приносит что-то свое, кто-то приносит, там, не знаю, бутылку вина, есть что-то Мгм. отметить и посидеть, поговорить. Это вообще ничего не требует, просто вот есть место и есть Мгм. время, куда надо прийти. Но фактически это работает не только как, ну, как бы разговор, да, но и как группа поддержки, потому что Мгм. очень многие люди именно там впервые там о каких-то вещах стали вот говорить, да, как о проблеме, о тех же самых зарплатах, например. Мгм. Вот, или там, ну, вот о менеджменте, да, насколько важен менеджмент в НКО, потому что это раньше тоже как-то не обсуждалось. Мгм. Там, как руководится НКО, какие бывают типы, там, не знаю, горизонтальные или иерархические структуры, на что это влияет, людям комфортно это или нет. Потому что часто НКО уже вырастают с какой-то вот инициативы, да, там 2-3 человека Мгм. что-то делали, потом они это стали делать хорошо, они начинают вырастать. Но моменты, когда надо по пути остановиться и подумать, а как мы хотим Мгм. дальше строить нашу организацию, это не у всех бывает. Поэтому для многих вот НКОшников и активистов эти встречи наши являются как раз вот таким вот, ну, безопасным пространством, где можно что-то обсудить, на что-то пожаловаться, получить Мгм. советы, получить поддержку, просто посидеть рядом с хорошими, дружественными людьми на мероприятиях, потому что все равно не тоже, ну, не это, да, происходит. На Мгм. мероприятиях все заняты, все прибежали, а мне теперь надо Мгм. на другое мероприятие, убежали. Нет пространства для вот такой вот какой-то искренней, хорошей Мгм. беседы. Поэтому я вот очень рассчитываю, что получится в какой-то момент нам начать в регионах помогать людям выстраивать вот такие вот похожие штуки. Мгм. Можно считать, что мы уже начали, и вы уже начали. Мы сейчас всем расскажем, и коллеги смогут в том числе самоорганизоваться. А может, кто-то уже делает что-то похожее и не Да, до конца кстати. понимает, что это очень действенный инструмент Да-да-да. для профилактики выгорания. Если говорить, откуда можно брать поддержку, у нас больше 300 тысяч НКО зарегистрированы в стране, и понятно, что на всех не напасешься. Психологов, тем более бесплатных, да, не все смогут попасть на какие-то программы, но явно есть вот такой потенциал просить поддержку внутри организации и тем же директорам НКО, например, друг у друга, да, у других директоров. Вот как вам кажется, э, какая самая действенная помощь может быть, скажем, для руководителя изнутри команды, а зачем имело бы смысл найти, обратиться, найти себе какую-то группу поддержки, может быть, онлайн, офлайн, среди других НКО. Ну, вот две вещи мне приходят на ум. Первое – это выстроить какую-то систему обратной связи с сотрудниками, Мгм. более-менее регулярную, да. Не во всех организациях, например, есть индивидуальные беседы с сотрудниками, Мгм. когда вот человек приходит, и это только разговор про это. Как тебе, дорогой друг, у нас работается? Все ли у Мгм. тебя хорошо? Что тебе хотелось бы поменять? И ну вот в этой беседе человек может, не знаю, рассказать свое видение, что ему некомфортно. Мгм. То есть А, не про текущую Потому что работу, а именно в целом про то, как человек себя чувствует. да, про необходимость вообще каких-то изменений. Почему, ну, вот что человеку хотелось бы, чтобы изменилось? Может быть, кому-то хотелось, чтобы ему организация оплатила какие-то курсы, Мгм. повышение квалификации в каком-то направлении. Кому-то хотелось бы, чтобы больше было тимбилдинга.
Мгм. а не все, каждый в своем секторе Мгм. сидел и как бы без общения, без всего. И просто часто руководители вот эту всю информацию не получают, потому что нет инструмента, нет механизма, как эта информация должна передаваться. Мгм. И вторая вещь, я бы предложила, наверное, директорам НКО, ну, что значит предложила, тоже нужно создать какую-то систему экспертной поддержки, консультаций. Вот Мгм. они бы знали, что там, не знаю, есть 5 телефонов людей, к которым можно обращаться, советоваться. Мгм. То есть это не совсем, наверное, peer-to-peer, да, не Мгм. директор директору, а вот, ну, как бы люди, которые проводят тренинги или какие-то Мгм. консультации именно для организаций. Потому что Мгм. это как раз здесь нет специфики НКОшной, есть очень много тренеров и экспертов, которые работают для коммерческих организаций, помогая им выстраивать Мгм. там коммуникации внутри или там фасилитируя какие-то стратегические дискуссии. Мгм. Вот это было бы очень здорово, если бы можно было к таким людям обращаться. Ну, насколько руководители НКО друг с другом общаются еще и что-то обсуждают, я тоже не уверена, да. Обычно обсуждают что-то очень, ну, именно тематическое, да, вот про свои темы, кто какими темами Мгм. занимается, вот только про это разговаривают. А про менеджмент, как у вас менеджмент, а как у нас менеджмент, я таких вот не видела никогда инициатив и обменов, и они, наверное, тоже были бы полезны. Но в первую очередь все-таки слышать запрос от сотрудников, потому что если Мгм. соберутся 20 директоров и будут рассказывать, а как у вас, а как у нас, я думаю, они многие не знают реальных проблем, которые могли бы рассказать сотрудники, что Мгм. им вот кажется устроено, что, не знаю, не хватает прозрачности, например, да, в организации, о Мгм. том, как распределяются обязанности и как распределяются деньги в Мгм. проектах. Тоже такая болезненная тема. А, Не хватает, ну, вот какого-то коллективного решения, как должна организация управляться. У нас Мгм. у многих организаций чайка менеджмент. Где горит, туда летим, значит, да, Мгм. крыльями помахали, вот, там кого-то спасли, ой, а там снова горит, летим туда, спасаем, значит, Мгм. там нового человека. А, но люди, сотрудники организации говорят о том, что для них это вот это да, хаотичное спасание ужасно выгорательное. Им Мгм. бы хотелось какую-то систему, чтобы это все было выстроено, продумано внутри организации. Кто кому должен позвонить, должен ли я звонить. Иногда 3 человека делают одно и то же, а иногда 0 человек делают то, что Мгм. должно происходить. Вот. И вот эти процессы, их нужно выстраивать, конечно. И Мгм. это, ну, прям такая тяжелая, сложная и большая задача, до которой руки обычно не доходят. Мгм. Поэтому чайка менеджмент остается в том самом обычно приоритете. И сотрудников нужно, конечно, про все это слушать. Вот. Мгм. Какие еще проблемы люди отмечают? Вот то, что прямо подталкивает к выгоранию или что очень осложняет работу? Можно я сейчас прям открою тогда вот нашу Мгм. анкету и посмотрю. Ну вот, ненормированный график работы, очень многие Мгм. пишут. Именно, ну, действительно, вот НКОшная работа и особенно работа с какими-то уязвимыми группами, она иногда круглосуточная. Ты никогда не знаешь, Мгм. когда что случится. И многие люди очень жалуются на это, что телефон никогда не выключается, что он все время Мгм. включен, на него всегда могут позвонить. И вот, не знаю, в пятницу в 10 часов вечера ты должен куда-то ехать и что-то там предпринимать, чтобы кому-то помочь. Но плюс к этому общая физическая и психическая усталость. Просто люди реально очень мало отдыхают, Мгм. работают слишком много. Иногда это такой собственный трудоголизм, когда вот, ну, который заключается там в фразе «если не я, то кто?», да, вот поэтому я Мгм. должен работать, работать и работать, не покладая рук. Но иногда этот, так скажем, стиль жизни диктуется именно руководителем организации, Мгм. который сам сидит, значит, до ночи
на компьютере или на звонках, и когда кто-то уходит домой в пятницу в 6 вечера, потому что рабочий день формально закончен, смотрит очень неодобрительными глазами и может еще и сказать: а что, ты уже что, домой уходишь? Вот. Поэтому тут вот бывает и то, и бывает другое, но и оба фактора очень выгорательные. Ну, вот про то, что у людей, да, ну, есть ощущение бессилия иногда по отношению к проблемам. Это тоже выгорательный фактор, но с ним тоже можно работать, потому что очень многие люди смотрят на проблему вот как на какую-то глыбу огромную, и она кажется непреодолимая. Вот. Не знаю, там организации, которые работают с домашним насилием, больше 20 лет лоббируют этот закон о домашнем насилии. И вот он никак не лоббируется, да, там что-то происходит, вроде уже даже начинаются слушания, а потом все назад. И вот у людей просто уже тоже, ну, сколько можно, ну, больше 20 лет над этим борются. Такие же истории есть там с организациями, которые работают с детьми-сиротами, с людьми с заболеваниями различными. Очень много людей лоббируют изменения в законодательстве, которые им кажутся, и, в общем, которые, я верю, что являются очень нужными и важными. Но это очень долгая история, да, на нее нужно быть вот не спринтером, а стайером, запастись терпением и вот, значит, ждать успех нашего безнадежного, верить в успех нашего безнадежного дела. Но многие люди вот воспринимают так: вот либо мы победим, добьемся, и тогда мы, значит, молодцы. Либо если мы не победили, значит, вот мы плохо делаем. Но нет представления, что вот эту задачу можно разбивать там на микрозадачи. Если что-то уже сделал, да, у тебя нет большой победы, но вот есть выиграно какое-то сражение. Это тоже важно. И нужно себя поблагодарить за то, что ты вообще И друг такое друга хорошее же дело тоже сделал. очень И друг важна друга, эта культура, как-то отмечать и хвалить себя и друг друга, и признание своих заслуг, останавливаться. признание заслуг коллег, да, действительно этого очень не хватает. Вот такой вот благодарности себе и команде, ее очень не хватает многим людям. И даже иногда у нас есть упражнения на ретритах, вот когда люди говорят либо себе благодарность, либо пишут другому человеку какие-то хорошие вещи, которые он в нем подметил за ретрит. И просто вы не представляете, насколько эти потом штучки все хранятся, эти листочки все хранятся, собираются. Их настолько важно вот иногда периодически перечитывать, потому что они сразу вот, ну, крылья приделывают. Когда ты сидишь, вот сражаешься с этими ветряными мельницами, победы нет, а потом прочитаешь листочек, а там написано, там, не знаю: дорогая Аня, ты вообще такая молодец, ты классная, ты вот умеешь очень хорошо делать это и это. Мы тебе за это очень благодарны. И все. И у человека вот заново как-то появляются силы, желания, глаза горят, и можно дальше продолжать что-то делать. Главное, это ничего не стоит. Да? Если ты вспоминаешь регулярно, если есть такая привычка, такая часть организационной культуры, то уже такой инструмент простой, очень рабочий. Ну и, так скажем, еще это очень, конечно, помогает предотвращать конфликты и всякие трения в коллективе, потому что люди очень редко говорят в коллективе друг другу такие вещи. Ну или как-то дают знать вообще, что мы тебя ценим, что мы знаем, что ты вот очень классно справляешься с этими задачами, и вообще ты там незаменимый человек для нас. Но это обычно не говорится, потому что у нас, ну, само собой разумеется, мы все тут вот сидим, что-то делаем хорошее. Что об этом говорить-то? То ли дело покритиковать. Да, если благополучатели говорят, это хорошо, а друг другу люди очень редко говорят это в организации. Важная часть жизни. Спасибо. Особенно, например, люди, которые работают на должностях, не напрямую связанным со спасательством, бухгалтерия, пиарщики, СММщики, фандрайзеры те же самые, да. Вот обычно хвалят только тех людей, которые там вот, ну, какой-то прям подвиг совершили, кого-то там спасли, там выиграли дело классное, не знаю, детям. Тот же директор, который все это достали. координирует, он всех иногда Да, хвалит, а его никто. тоже так бывает, да. Да. Спасибо.
Есть ли что-то, что бы вы хотели пожелать участникам курса, директорам НКО из самых-самых разных регионов российских, тех, кто слушает, смотрит это интервью? Ну, мне кажется, вот действительно важная вещь – это находить время и способы общаться со своими сотрудниками, слушать их потребности, может быть, организовать это каким-то другим безопасным способом, коробочку поставить, куда можно писать Мгм. пожелания, эта коробочка будет разбираться раз в месяц, там, и потом на общем совещании, пусть это будет анонимно, если кому-то некомфортно говорить, да, но как-то вот к этим пожеланиям можно будет отнестись. Вот, ну, действительно, вот хвалить людей, Мгм. тоже поставить себе это как за правило. Если человек что-то сделал хорошее, то его похвалить. Если человек накосячил, с чем-то не справился, подумать вместе с человеком, сесть и разобраться тоже, да, вот, Мгм. что поможет в следующий раз справиться с этой задачей. Мгм. Иногда просто человеку поручают задачи, к которым он не готов, и он, ну, для них не годится. Тогда нужно подумать, как вот перераспределить эти обязанности, если, ну, вот человек не хочет это делать, да, или не может. Поэтому задача руководителя, мне кажется, это самое главное – поддерживать вот в сотрудниках огонь и мотивацию, чтобы Мгм. они продолжали, ну, как бы, чтобы они понимали и помнили всегда, что они занимаются очень классным, нужным делом, вот, чтобы их за это хвалили, чтобы Мгм. им давали знать, вот, какие они молодцы и классные, и это очень сильно помогает. Мгм. Следить, чтобы у сотрудников был нормированный рабочий день. Вот, это очень важно. И не так смотреть, что там сидит Маша до 11 вечера. Ну, молодец, Маша. Вот что? Ну, наверное, у нее нет никаких других дел, с другой стороны. Да? Мгм. Ну, у нее же нет мужа с детьми. Ну, вот она и сидит на работе. Да? А сказать Маше: Маша, дорогая, ты уже очень много поработала на этой неделе. Давай, помни, что нужно заботиться о себе, отдыхать. Иди домой. Мгм. Следить, чтобы люди ходили в отпуск. Вот. Ну и, может быть, устраивать вот действительно какие-то штуки, связанные с тимбилдингом, чтобы дух команды, он Мгм. был, чтобы люди лучше друг друга знали, понимали не только как профессионалы, но и как личности, чтобы Мгм. как-то было какое-то здесь взаимодействие. Это тоже очень-очень помогает. Если ты работаешь в хорошем коллективе, где тебе комфортно, где люди, на которых ты можешь положиться, что если ты заболел, есть кто-то, кто подхватит там Мгм. твое дело и доделает, это очень сильно помогает работать и справляться. Если ты работаешь в токсичном коллективе, где, не знаю, за спиной шушукаются, есть какие-то интриги, есть какие-то там микрогруппки, в этом Мгм. работать очень тяжело. Многие люди ушли в НКО из бизнеса, потому что не могли там работать вот в этой среде, приходят в НКО, а тут иногда выясняется, что все то же самое. И это, конечно, тоже многих прям подкашивает. Поэтому Мгм. за атмосферой и взаимодействием в коллективе нужно следить, всех слушать. Ну, в общем, быть такой, не знаю, любящей мамой, которая Мгм. должна обо всех заботиться, смотреть, вот, чтобы всем было Мгм. хорошо, комфортно, чтобы все покушали, легли Мгм. вовремя спать. А что посоветуем в плане заботы о себе, чтобы про себя не забыть руководителю? А все то же самое, ну, как бы руководителю приходится быть еще на один шаг тут просто впереди, Мгм. да. Самому, во-первых, быть примером во всех этих Мгм. делах, то есть не так, чтобы говорить там: ребята, вы все трудоголики, переставайте, а самому, значит, сидеть. Стараться не звонить людям, если можно не звонить в выходные или после работы, если это можно как-то отложить, перенести. Вот. Ну, то есть не формировать какие-то вот нездоровые Мгм. привычки. И мне кажется, очень важно, ну, вот действительно быть как бы человеком, который э, сам помнит про свои потребности, Мгм. сам соблюдает как бы принципы, которые проповедует. Вот. Ну и, не знаю, больше общаться с другими НКОшниками, это тоже помогает. Как вот я вот уже Мгм. говорила, да, не исключительно на темы свои там тематические
новости, кто на какой был конференции, там, не знаю, кто какой сделал проект, а просто иногда обсуждать вместе. А вот как, ну, можно даже посоветоваться, да, вот есть какая-то ситуация, а как вот ты в этой ситуации действуешь, были какие-то случаи или нет. Это тоже помогает расширять какой-то вот варианты возможных действий. Спасибо большое. Ну что, мне кажется, мы все проговорили из таких основных. Есть ли что-то еще, что прям вот хотелось бы добавить, о чем не спросила? Ну, что-то да, мне кажется, что мы очень много разных аспектов затронули, поэтому ничего такого специального добавить не хочется. Есть из чего явно выбрать. На монтаж давайте, может быть, запишем коротенько еще вступление запасное. Да? Буквально минутку. Это что вы имеете в виду? Ну, еще раз начало такое. Ну, хорошо. Пару дублей давайте. начала, 1-2. Ирина, добрый день. Да, здравствуйте. Спасибо, что согласились сегодня побеседовать и поделиться вашим опытом по профилактике выгорания активистов и НКОшников и по помощи тем, кого уже это явление затронуло. Да, я очень рада тоже. Надеюсь, что будет полезно и что ваши слушатели, зрители найдут что-то для себя. Благодарю. Я думаю, что нормально, хватит нам. Что, тогда я запись останавливаю.